Кстати, наглядно, вот сейчас январь, снега практически нету. На огороде снег стаявший, а на грядке, которая замульчирована сеном, здесь чеснок и лук, видно вот, насколько дольше снег лежит. Даже при том, что в солнечную погоду вот все вокруг, здесь, например, вообще все растаяло. А здесь снег лежит, вот так вот. Так что шансы на то, что под мульчой чеснок и репчатый лук намного дольше не взойдет, даже вот теперь явно выше шанс. Но потом дождались и снега в феврале. Сейчас вот 5 февраля, укрыло снегом. Чеснок дождался, не пророс. Кстати, рядом вон видно, что просто земля без мульчирования. Уже даже сейчас, вот ночью -8 было, все равно проступает. Ну а тут все чистенько. Только рядом видно, вон там пятнышко, это земля проступает. А здесь все отлично, никаких следов проступаний. Ну, естественно, чистая поверхность, белая. Она очень долго будет таять. Поскольку белая снежная поверхность поглощает солнечное излучение почти в 20 раз меньше, чем темная поверхность почвы. Напоминаем, у нас в климате ростовских луганских степей мы укрываем чеснок на зиму с сенной мульчой как минимум по двум причинам. Первая причина в том, что хотя у нас в середине зимы бывает до плюс 15 градусов тепла, но может быть и порядка минус 20-30 градусов мороза. Причем со штормовым ветром и полностью без снега. И если нет снега, который может работать в качестве утеплителя, в такой сильный мороз посаженный чеснок без дополнительного утепления попросту вымерзает полностью, даже под землей. Поэтому в далеком прошлом, треть века назад, мы и приняли решение укрывать чеснок на зиму в обязательном порядке. Причем, как мы уже не раз показывали в наших фильмах, укрываем не сразу после посадки, а четко подбираем и сроки самой посадки, и отдельно сроки самого укрывания. Иначе, например, если укрыть слишком рано, чеснок порастет и до зимы, а всходы чеснока начинают повреждаться и всего при минус 10 градусах мороза. Зимой зелень чеснока попросту вымерзает до самой почвы. В этом случае укрытие в виде сенной мульчи работает в качестве утеплителя, как защита от холода. А вторая причина в том, что даже холодной зимой у нас обычно бывают продолжительные оттепели. И в такие периоды укрытие сенной мульчи работает в обратном направлении, буквально как стенки холодильника. Защищает почву с посаженным чесноком от нагревания. Все это возможно прежде всего потому, что теплопроводность сложавшегося сена в 40 раз меньше, чем теплопроводность почвы. Поэтому сенная мульча очень хороший теплоизолятор и для утепления теплого, и для защиты холодного от нагревания. Кроме того, поверхность сена нагревается солнечным излучением значительно меньше, чем почва, поскольку сено более светлое и из-за лучшей отражающей способности в 4 раза меньше поглощает солнечное излучение, чем почва. Так что чеснок пока не пророс. И репчатый лук, несмотря на то, что зимой было плюс 10, в январе очень часто. И без снега. И без морозов даже. И по ночам не каждую ночь морозил. Вот так. Вот такая у нас зима, кстати. 10-12 градусов днем. Хотя уже снег выпадал даже. В последние годы снег у нас зимой настолько большая редкость, что когда он все-таки случается, я веселюсь как ребенок. Бегаю босиком по снегу, устраиваю снежный душ и вообще отрываюсь и веселюсь по полной программе. Ой, а сколько босиком? Кстати, если вы еще не знаете и не видели, это кадры из фильма, который вы можете найти и посмотреть у Танюхи на личном канале, в ее сериале-проекте «Домик из камыша», который она полностью сама и построила. Ссылка на канал в описании фильма. Такие вот наши южные степи. Да, это жесть, конечно. В январе настолько тепло. Это жестко. Раньше в это время почти всегда снег лежал, конечно. Кстати, если вы интересуетесь не только огородом и еще не знаете о моем личном канале, этот обзор палатки с полноценным тестированием и можно найти на моем личном канале. Ссылка на канал тоже в описании фильма. Если видео и информация понравились, полезны, ставьте лайки. И подписывайтесь на наши каналы, чтобы сразу узнавать о выходе новых видео. И делитесь с друзьями. Удачи и отличных урожаев! С вами были Татьяна и Евгений Гордеевы. А если у вас есть опыт земледелия, пишите в комментариях, поделитесь опытом. Ведь наши фильмы смотрят люди из 140 стран, комментируют и читают. Если и вы поделитесь в комментариях собственным опытом, упоминая регион, условия и особенности выращивания, это поможет всем легче ориентироваться, понимать и успешно применять новый опыт в своих условиях, несмотря на климатические аномалии. Заранее спасибо.